меня живет собака, мелкий черный як-терьер. Мы гуляем с ним в лесу, ищем белку и лису. Он охотник, очень смелый, быстрый, шустрый и умелый. След отыщет, всех найдет, хвостиком своим вильнет. Мне покажет, вот нора, возвращаться нам пора. Пес любимый, жутко милый, всей душой его люблю. Обниму, к себе прижму. Любит он тактильные дела и мои хозяйские слова.